Ассаламу алейкум, Хурнута Достар. Я рад вас приветствовать на своем маленьком, но любимом канале. Я в очередной раз хотел бы поговорить о моем автомобиле Chery Tiggo 2 Pro 23 года выпуска. Проехал я на ней уже там в районе 24 тысяч километров. И хотел бы немножко поделиться информацией в очередной раз, что и как касаешься эксплуатации. Хотел бы показать вот такую вот фишку на ключе. Это проветривание окон. Нажимаем открытие, задерживаем, и у нас вот так вот проветриваются окна. К сожалению, они сами не закрываются. Это вот очень прям так обидно и неприятно. То, что открывается, это, конечно, прикольно, но вот если бы они еще закрывались, было бы вообще круто, просто крутяк. Вот такие вот дела. А еще бы я вам хотел показать по такому маленькому легкому бездорожью. Касаешься того, как скрипит кузов данной модели автомобиля. Если это, конечно, будет слышно. Тут есть такие легкие неровности. Я бы вам их показал. Езжу по такой вот легкой неровности я вот в ручном режиме. Перевожу вот сюда вправо и отключаю ESP там, где грязь. Сюда ехал, была там легкая грязь, поэтому ездил с отключенным ESP. Сейчас, как будут такие вот неровности, я буду молчать, чтобы вы слышали звуки. Это у нас ветки под днищу скребут от деревьев. Вот такие вот подъемы. Проходим мы их, в принципе, наверное, без проблем. Давайте посмотрим. Опа. Как вы видите, вот такие вот легкие неровности клиренс нам позволяет пройти очень даже легко. Вот, надеюсь, вы слышали вот такие вот скрипы кузова. Они вот на таких вот неровностях проявляют себя очень даже хорошо, особенно когда ты диагоналку ловишь на автомобиле. И вот получается вот такие вот моменты. Там он у нас, смотрите, грибы собирает, грибники. Вчера у нас джамбыр опять был в городе. А сегодня вот у нас, по крайней мере, солнечная погода и выходной день. И люди вышли за грибами на природу, на рыбалку с семьями. А я выделил время для легкого контента, вам немножко поснимать. Вот. А так, что касается автомобиля, в принципе, замечаний никаких не было. Все довольно-таки неплохо, круто, ничего не ломалось, ничего там не выскакивало. О, эндуристы тоже, видите, тут у нас. Видно вам. Опа. Ребята радуются, кайфуют жизни. Уже, видать, отгоняли, походу уезжают. Вот такая вот у нас тоже осенняя погодка здесь. Свет зачем-то автоматически включился. Опа. Ну и, наверное, вот тут вот на вот этой вот красивой поляночке мы запаркуемся. И немножко с вами выйдем, поснимаем с улицы автомобиль. Немножко поговорим, что и как происходит. Опа, сейчас мы заглушим. И, ребята, смотрите. В общем, снял я сетку. И после сетки остались вот такие вот полосы на бампере. Если вот вы видите, а я надеюсь, вы видите. Вот я здесь подсветочку включил. Нет, она вообще засвечивает, да? Ну вот такая вот здесь полоса, и непосредственно с другой стороны автомобиля тоже есть такая полоса. Вот такое вот опять у меня кратенькое видео. В принципе, больше ничего у меня не происходило, особо никуда не ездил. Ездил только в аул к родителям. В общем, разложил сиденье, засунул сюда машинку на 6 килограмм и телевизор 109 диагонали. И вот так вот деревню, короче, укатил.
Все зашло, все без замечаний, без проблем, но только со сложенными сиденьями. Вот такие вот дела. Теперь еще бы, знаете, что хотел рассказать. Вопросы были, касающиеся покупки мною фильтров воздушного и салонного. Заказываю их на Каспии. Заказываю я на Каспии. В принципе, можно даже, наверное, сейчас его и поменять. Вот. Вот это у меня получается воздушный фильтр. Извините, если у него бардак небольшой. Вот такой вот он. Оп, вылазь. Вот такой вот фильтр. Тут вот его номер. Туда-сюда, там прописано Cherry. А воздушный у этого продавца не было. Я заказал у другого. И он мне прислал абсолютно не тот фильтр. Это уже салонный фильтр. И он мне отправил не тот. Я ему написал, он говорит, ну, увы и ах, потому что я его заказывал чуть раньше, и он у меня лежал, а я не посмотрел, что это не тот. Он здоровый, очень здоровый. Вот, поэтому не знаю, на какой автомобиль он. Поэтому, прежде чем заказывать, надо связываться с продавцом и уточнять. А лучше вытаскивать свой фильтр, снимать размеры, фотографировать и ему отправлять, и они подбирают. Я первый раз так и делал, но, к сожалению, второй раз, я думал, уже опытный, и все будет у меня хорошо. И, к сожалению, вот видите, как получилось. Как говорится, 7 раз отрежь, 1 раз отмерь. И еще у меня вот отклеился ветровик. Но это, в принципе, не проблема. Вот. Так что придется мне менять, наверное, один воздушный, а уже на днях закажу себе салонный, приедет салонный и поменяю салонный и покажу, как это все происходит и как это все делается.